Кстати, больше ты знаешь, что добавили в Майнкрафте? То, что не пьешь. Даша, смотри. Даша. Даш. Клубника, манго и ананас. Сейчас я сделаю черничку. Раз, два, три, четыре, пять. Сделаю лучше так. Вот. 3, 4, 5. Раз, два, три, четыре, пять. Начинаю делать платье.
Нарисую в шортах. Я знаю эту картину. Так. И сейчас я лучше это убрать. А на датчику нехорошо так получилось, а? Черничка тоже неплохо. Вот видео. Итак, я хочу сделать. Я хочу вот тут разместить яблочко. 4, 5.
Раз, два, три, четыре, пять. Картошка мама. Вот тут опять заделаю. Ставлю. Что ж это такое? Вот так. Сейчас потеплеет, где макну. Раз, два, три, четыре, пять. Сейчас я сделаю платье. Чтобы показать вам, как я буду делать. Все, как вам можно сделать. Тут сделаю так. Вот так сделать. Сейчас возьму салфетку и тут все. Сейчас руки не такие.
извините, ожидалось какой конечный языка. Итак, или коробки. Сюда. Вот такое украшение. Глаза. Именно будет украшение. А люди, которые готовы. Смотрите, у нас собирается все как эти элементы сделаны закатком. Ладно, я заканчиваю. Кстати, у меня есть еще вот такой рисуночек. Рисуночек, но вот это не заглядывает. Это у меня лишнее, просто не успела убрать. Так у меня и вот. Давайте я покажу вам видео. Здесь не получилось. Это В, а это А. Ну, это не заглядывает. Смотрите, у меня есть вот этот рисуночек очень прикольный. Вам покажу. Все, девочка сняла на руках. Ну и получилось. Потом нарисовала школьную доску. Вот она вышла в доске и нарисовала бабочку. Потом она переоделась в школьную форму, так как не успела идти в школу. Поэтому переоделась. Вот. Вот другая девочка на доске вышла. И она тоже переоделась. Спортивную, потому что у нее был предпоследний урок. Потом вышла еще одна девочка. Я думаю, стоит ей тоже надеть спортивную форму.
Думаю, так обрезать. Вот он будет. Я думаю, что такие могу сделать. И знаете, я думаю, что есть гибница. И перекрасить вообще цвет волос. Ну, вот и все. Теперь я хочу изменить на доске.
Смотрите. Не, меньше школьных. Наша девочка не платье. Такое платье она переоделась в это нарисование с фартуком. Так как она не идет на физру. Эта девочка тоже не идет на физру. А нет, эта девочка идет на физру. И эта девочка тоже идет на физру. Ну, в общем, я создаю такие мультфильмы. И вот что из них получается. Ну, вот это приложение. Не забывайте. Пока.